Итак, добрый день. В сегодняшнем обзоре мы поговорим о холодильниках компрессорных Alaska Ice. Это уже второе поколение холодильников. Наша компания Tattoo Group представляет эти холодильники на рынке Украины. И мы это называем так вторым поколением, потому что это уже второй сезон. И полностью обновлен модельный ряд холодильников. Это 35, 45, 55 литров. Есть еще одна модель, которая тоже доезжает. О ней мы снимем чуть позже видеообзор. Литражи у нас остались те же самые. Это компрессорные холодильники китайского производства, очень хорошая цена, качество изготовления, то есть мы их уже продавали, тестируем целый год сейчас, ну вот пришел следующая новая партия. Какие изменения получились в этих холодильниках? Идемте покажем, чуть-чуть расскажу. Первое, конечно, о цене. Давайте поговорим о цене. 35-литровый 390 евро получается, этот 415 и 55 литров 455 евро. Это практически в 2 раза дешевле, чем аналогичные модели. Дометика, ну где-то европейских Тетфорд тоже делает, и Трума также стал делать холодильник, это практически в 2 раза дешевле. То есть качество хорошее. Что изменилось в этих холодильниках? Изменилась вот здесь вот приборная доска. Покажите ее чуть-чуть поближе. Так называемая приборная. Что в ней сейчас есть? Добавилось индикатор разряда заряда аккумулятора. Сейчас он работает от 220, показывает 14,2 вольта, выдает блок питания. Если вы подключаете от аккумулятора вот через вот такой вот прикуриватель, то он вам будет показывать заряд вашего аккумулятора, сколько вольт есть на аккумуляторе. Это показывает температуру в холодильнике. Здесь режим заморозки максимальный и эко. И разные здесь есть режимы отключения холодильника, о которых мы чуть-чуть позже поговорим. Итак, что мы видим внутри, что у нас идет в комплектации холодильника. Вот такой вот холодильник Есть подсветка, очень важно. Здесь 2 камеры. Есть такая вот корзинка. В комплекте с холодильником идет паспорт. Гарантийный талон наш. Блок питания на 220 вольт. И шнур подключения 12 вольт. Это то, чем укомплектовывается этот. Все холодильники имеют такую комплектацию. К 45-й модели у нас еще пару есть чехлов, термочехлов к холодильнику. То есть имеем камеру, плюс и минус этих холодильников. То есть, в основном одни плюсы. Цена тоже достаточно приемлемая. Цены я уже озвучил. Напомню, 390, 415 и 455 евро эти холодильники стоят. Работа холодильника, температурный режим от минус 20 до плюс 20 градусов, то есть вы можете его использовать как холодильник, ставя там 3-4 градуса, 5 это самый оптимальный вариант, чтобы продукты хранились долго, не замораживались. Или если вам надо глубоко заморозить или просто заморозить продукты, вы выставляете минимальное значение минус 20 градусов. Сейчас у нас потихонечку вот опускается температура, мы только сейчас его буквально недавно включили. Ну и к концу видео посмотрим, какую температуру он нам выдаст этот холодильник. Опять надо понимать, что потребляемая мощность 45 Вт холодильника, но холодильник, когда набирает свою температуру, компрессор отключается. И многие задают вопрос, насколько долго его хватает и так далее. То есть, если вам будет интересно, мы сможем снять видеообзор, подключим аккумулятор какой-то средний, там 70-80 амперный аккумулятор, без солнечных панелей, без ничего, включим холодильник на каких-то 2-3 режимах и посмотрим, насколько долго его хватает. Важная функция в этих холодильниках, что он отключается, есть режим при отключении 12 вольт, 11 там, и 9 вольт. Сейчас точно я посмотрю еще раз, вам скажу, для чего этот режим нужен. Если вы это используете в машине, там, в фуре, где можно ездить, на фурах, да, 12-24 вольта, понимаете, тоже это надо знать, что можно как использовать в грузовых машинах, там где 24 вольта, там и 12. То есть вернемся к отключению аккумулятора. То есть он потребляет электроэнергию, и если вы ставите защиту на 12 вольт, ваш аккумулятор разрядился до 12 вольт, он просто, холодильник отключится, он не будет садить ваш аккумулятор дальше, для того, чтобы машину все-таки вы могли завести. Это я говорю, когда он питается от аккумулятора, основного от машины. Если это автодома, то, как правило, там есть вторые аккумуляторы, но и тем же аккумулятором также само не рекомендуется полная разрядка аккумулятора. Для этого есть защита в этих холодильниках, так что если вы будете использовать эти холодильники, то вы не боитесь того, что вы не заведете утром машину. Не будет работать холодильник, но я думаю, это не проблема. Можно машину завести, дать пару часов поработать и опять пользоваться холодильником. Или ставите солнечную панель в случае автодомов, прицепов, и вы полностью автономны. Разный литраж.
Ага, так, мы тогда еще проведем такой вот этот наш быстренький тест. 1,5-литровая наша шаянская закарпатская вода, она везде 1,5-литровая, она и в Африке 1,5-литровая, да, то есть если мы ставим так, то она здесь чуть-чуть не помещается, буквально чуть-чуть, но лежа, вот так поперек, вода поднимается. Опять по температуре, вот здесь вот по кругу стоит охладительный элемент, здесь даже уже видно, он, ну, как бы вот, уже лед на нем. То в этой камере на пару градусов всегда холоднее, чем вот в этой вот камере. Если здесь смотреть, то здесь на пару градусов теплее. Тоже снимем отдельно видеообзор, возьмем градусник, чтобы замерить температуру в одной и во второй камере. Потому что здесь нету самого этого охладительного элемента, и здесь стоит компрессор. Для того, чтобы, если здесь иметь две разницы по температуре в одном холодильнике. Итак, 35-литровый холодильник, бутылка 1,5-литровая стоя не помещается. Мы идем на 45 литров. С запасом закрывается, то есть, ну, понятно, 55-й, не будем мерять, понятно, что он зайдет. Что еще здесь, вот уплотнительная резинка очень важная, вот здесь по кругу есть, с мягкой резины и защелка. Вот эта защелка, при которой вы закрываете, и у вас получается, ну, герметично закрытый холодильник. Так что тест этот мы сделали. Ну, пока это вот такой быстрый обзор, будут вопросы еще какие-то. Рекомендуем. Почему мы рекомендуем холодильники компрессорные? Что в них плюс? Плюс вообще до того, что они мало потребляют электроэнергию. Раз. Эти холодильники дешевле, чем европейский производитель, почти в 2 раза. Это 2. Третье. Купив такой компрессорный холодильник, вы можете его использовать как в автодоме, так в машине, в джипе, так и дома. То есть вы купили холодильник и морозильную камеру одновременно. То есть вы можете выбирать себе режим. Сейчас уже здесь 2 градуса. Он сейчас зайдет в минус. То есть вернемся. И холодильник, и морозильная камера, то, что вам больше нужно в данной ситуации. Использование дома, в машине, в караване, в автодоме, в лодке. Ну, я не знаю, у кого что есть, надо 12 вольт. И все, этот холодильник у вас работает. Что еще? Да, плюс этого холодильника, сейчас он стал более умный, этот холодильник. Что в нем умного? Он стал уже работать с телефоном. Есть программка, которую мы в описании вам покажем. И при подключении этой программы надо Bluetooth. Это вот здесь программка, если видно. Подключаем. И надо найти холодильник. Там будет найти холодильник и нажать вот на эту кнопку, когда вы первый раз подключаете, найти холодильник и нажать один раз на эту кнопку, чтобы он связался, холодильник, с телефоном. Ну и вот тут, если можно показать программку, да, то мы здесь можем выбирать температуру холодильника. Давайте мы вот тут рядышком поставим, то есть 1 и 2, да, то есть мы меняем сейчас ему, видите, температуру, ставим там, допустим, до минус 20 градусов, да, то есть это одна функция. Идем дальше. Вот здесь, если мы смотрим, получается, что вот защита на 12 вольт, когда отключается холодильник, это на 11,9 вольт, и здесь на 9 вольт отключение холодильника. Вот это разные режимы, при каком вольтаже у вас холодильник отключится. Вы себе этот выставляете режим. И здесь максимальная заморозка или же эконом-вариант холодильника. Почему нужны эти все эконом-варианты и так далее? То все-таки идет расход электроэнергии. Если вы ставите эко-режим, он потребляет меньше электроэнергии. То есть, ну, вот такая программка есть. Вы уже видите температуру, видите здесь 0, вы видите, что у вас творится в холодильнике. То есть уже такой плюс достаточно, ну, я считаю, что полезный. Вы уже при помощи телефона, да, как бы видите, что творится в вашем холодильнике. То есть это, ну, это с этого года, в этой так называемой второй версии холодильника Alaska Ice они есть. Итак, в нашем сайте Tattoo Group можно приобрести эти холодильники. Будут вопросы, задавайте. Итак, пиво будет холодное, мясо будет сохраненное. Ну и путешествуем, отдыхаем. До следующих встреч.